Діловий світ змістовна Україна у рамках проекту Діалог, який спільно реалізують Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів з міжнародного розвитку. Ми створили цикл програм про місцеве самоврядування. Сьогодні наша розповідь про кримську столицю, місто Сімферополь. Це Олена, їй довелося обирати або музика, або навчання. Заради того, щоб вчитися грати на скрипці, вона припинила відвідувати школу фізично, Спілкується з вчителями дистанційно через інтернет. Менше нагрузка я менше стаю і ні. Так і Можу в режимі онлайн здавати. приходити, якщо мені удобно, і можу приходити на уроки з класом. Сімферопольська школа номер 31 Унікальна тут впровадила дистанційну форму навчання в рамках всеукраїнського експерименту. З адаптації дітей в системі особистого орієнтованої школи. Якщо простіше, то це школа майбутнього. Тут навчаються діти із багатьох регіонів країни. Один із них євген із Донецька. Зараз він спілкується по скайпу зі своєю вчителькою. Я можу, коли удобно зробити уроки в день, я стане час займатися своїми дівами. Поэтому я так також займаюся. А чим ти ще займаєшся? Ну, я люблю чесно программіра щодо соціалізації, яка потрібна дитині, то клас замінюють різноманітні секції. Психологи кажуть, що навіть навчаючись наодинці, діти розвиваються повноцінно і в майбутньому не матимуть проблем зі спілкуванням лише підвищать свою самоорганізацію. Нужно організувати себе, в першу очередь. його організує учитель, тут э, такий заданий темп задане количество уроків а на дистанционке ученик должен сам себе організувати. Організувати дистанційне навчання важко. Потрібна і техніка, і спеціальна підготовка викладачів. Але директор експериментальної школи впевнений, згодом всі школи освоять цей напрямок. Мовляв, результати чудові. Народ інтернету платок не накинеш. Ви вже обінілись по многим показателям, поэтому пішли результати Наши Діти, які вчаться на дистанційній формі навчання, це учасники непосредственно і всіх олімпіад малої академії наук, щоб не списували для того, щоб підтвердити свої знання, школярі мають раз на семестр зустрічатися з вчителями особисто. І в продовження теми ексклюзивне інтерв'ю з міським головою міста Сімферополь Віктором Агієвим. Здравствуйте, Виктор Николаевич. Спасибо, что согласились на интервью. Симферополь – столица Автономной Республики. Какие отрасли развития являются приоритетными? Ну, я думаю, что не только для Симферополя, но и для многих городов нашей Украины и нашего полуострова, конечно, основное – это жилищно-коммунальное хозяйство. Это вопросы, которые э, действительно волнуют наших жителей, волнуют наших горожан, и вопросов там очень много. Но это не только жилищно-коммунальное, конечно, благоустройство и дороги наши и освещение, и тротуары. Ну и основное, конечно, одно из основных, это наши школы, наши детские сады, которых необходимо развивать и которые необходимо приводить в порядок. В городе Симферополе у нас 60 школ, из них 51 муниципальная, то есть коммунального, коммунального, коммунальной собственности, и 54 детских садика. Это приличный объем, и в этом году, как впрочем, и в прошлом году, город Симферополь очень серьезное внимание уделял нашим школам, нашим дошкольным учреждениям. Я считаю, что наверное, рекордный... в прошлом году была рекордная сумма вложена для приведения их в порядок. Это более 12 миллионов гривен для того, чтобы привести в порядок наши школы, привести в порядок наши детские сады. Очень много, конечно, нам помогает в этом и программа Киотского протокола, которая сегодня дает нам возможность за эти средства привести в порядок фасады, заменить столярные изделия, то, что необходимо, и зима, которая, слава богу, у нас там уже закончилась, показала, что там, где утеплены фасады, там, где заменены столярные изделия, действительно тепло при том энергоносителе, тем более энергоноситель был нормальный, наши коммунальщики сработали в этом отношении без перебоев. В школах, где было утеплено все, где сделаны эти фасады и где заменены столярные изделия, было тепло даже при такой температуре, которая была у нас несколько дней, было минус 20 градусов. В то же время пришлось нам закрывать школы, потому что многие школы еще не были утеплены. И даже если энергоноситель был нормальный, все выдувалось через окна, уходило через стены, и приходилось на несколько дней останавливать обучение. Поэтому задача наша, как в прошлом году, так и в этом году, продолжать приводить в порядок наши школьные и дошкольные учреждения. В этом году у нас запланировано сделать подъездные дороги все к нашим школам, отремонтировать кровли. Также запланирована приличная сумма, чтобы вот эту отрасль развивать, потому что город Симферополь, как бы он является столицей нашего полуострова, и многие равняются на то, и, чтобы действительно было достойно, потому что у нас, слава Богу, прекрасные педагоги, которые занимаются с нашими детьми, ну и наши дети, конечно, принимают активное участие во всех олимпиадах побеждают, занимают там первые места. Мы Росполком поддерживает их, выплачивает стипендии для того, чтобы как-то поддержать их начинания. И создает, конечно, все условия для того, чтобы наше будущее получало достойное образование. Я знаю, что в прошлом году были впервые за много лет выделены колоссальные средства именно в систему образования, в обустройство материально-технической базы. Почему именно образование? Потому что образование, я уже как сказал раньше, это наше будущее, это наши дети, которые будут продолжать развивать наш город, которые будут продолжать развивать наш полуостров и, конечно, будут продолжать развивать нашу Украину. Потому что необходимо вкладывать, в принципе, везде вкладывают и, все, и родители это понимают, и мы, как руководство города, понимаем, что дети ⁇ это будущее, и, конечно, вложения должны быть идти в будущее наших детей, наших школьников, которые сегодня, по окончанию, будут дальше продолжать те вопросы, которые необходимо будут решать, потому что, естественно, их не решишь за даже ближайшие 5-6 лет, и поэтому основная нагрузка будет ложиться на тех, то подрастающее поколение, которое мы с вами вырастем. Какие проекты еще реализуются сегодня в городе? Ну, проекты самые разнообразные. И, конечно, основное это мы, наша задача как городской власти привести техническую базу в нормальное состояние нашей школы, материальное состояние нашей школы, конечно, чтобы было везде комфортно и удобно. И по обучению у нас сегодня наше управление очень серьезно занимается этим и с нашим Министерством образования о том, чтобы внедрять новый проект. Это чтобы максимально забрать детей с улицы. Сегодня очень много мы знаем, что дети это после школы. Пиво, сигарета и по набережной. Поэтому сегодня все кружки, которые у нас есть, мы их развиваем. Они работают на льготных условиях, чтобы детей отвлечь с улицы, чтобы они больше занимались в различных кружках, в различных э, учреждениях, которые сегодня у нас в городе существуют. Вы возглавляете Крымское отделение Ассоциации городов Украины. Помогает ли это вам обмениваться опытом или ассоциация? Все форумы, которые проводятся сегодня на Украине максимально стараемся посетить, потому что это очень как бы результативные все эти форумы, которые сегодня мы проводятся на уровне Украины, это обмен опытом между городами, что-то новое, тем более Ассоциация Украины, Ассоциация городов Украины, она поддерживает всех мэров городов, дает какие-то рекомендации при необходимости, и все форумы, которые сегодня проходят, Конечно, я стараюсь посетить по возможности, но если даже сам не успеваю, кто-то из моих замов обязательно там бывает. И потом как бы рассказывать, что там происходило, что там новое. И то сегодня мы знаем, что ассоциация проводит обучение управленческого состава, это начальника управления, они их собирают периодически. И я думаю, что не думаю, это видно уже по работе, что, конечно, что-то новое они туда привозят. И то, что происходит в ассоциации, необходимо, конечно, развивать дальше и дальше продвигать те идеи, которые сегодня возможны в разных городах, для того, чтобы можно было... Не выдумывать что-то самому, а можно просто взять опыт других городов. А решать проблемы какие-то самоуправления помогает ассоциации Совершенно верно. Решать проблемы помогают. У них тем более гораздо ближе выход на кабинет министров, на Верховный Совет. Вопросы, которые не аккумулируют на, на себе, ну, беря информацию со всех городов нашего, нашей Украины, конечно, они выносятся на Верховный Совет. Тем более и помогают наши депутаты, которые сегодня работают на Верховной Раде Украины, которые выдвигались от нашего полуострова с Крымского, которые действительно принимают активное участие в развитии региона. Политический диалог удается находить с властью автономной республики Крым? Вы знаете, на удивление, вот за, последний, за последний год, что мы работаем, как бы второй год пошел, очень радует то, что руководство и Совета министров Могилева Анатолия Владимировича и руководство Верховного Совета Константина Владимирович Андреевич находят время и возможность помогать и как бы продвигать те идеи, которые сегодня необходимо решать в городе. Это, конечно, ну, я считаю, что это правильно, потому что все-таки это столица, это столица полуострова, и все они здесь сосредоточены, все находятся. И очень активно участие принимают в развитии и благоустройстве нашего города, не только всего, полу... всего полуострова, но и особое внимание, конечно, городу Симферополю, потому что это необходимо делать. Это необходимо делать, чтобы дальше отсюда двигаться уже по всему Крыму. Очень приличные субвенции были в прошлом году у нас выделены для того, чтобы и построить дороги, и начали строительство трех детских садов, которые в этом году будут продолжены, и начато строительство в этом году должно быть начато строительство школы номер 13, пристройка. И все вопросы, которые сегодня связаны, в принципе, так я уже ранее сказал, что бюджет города ⁇ это в принципе социальные вопросы, это зарплаты, выплаты различные для горожан Симферополя. И, конечно, основная масса средств, которые сегодня поступают в город для развития города, это, конечно, субвенции с нашей со государственного бюджета. Он идет, как правило, через Совет Министров. И в этом отношении комфортно и удобно работать с этим министром, понимают ситуацию и идут нам встречу. Ну вот с чем вы лично приходили? И вот, скажем, без этой бы поддержки не было бы чего в городе, например? Ну, я же говорю, со всеми своими, с нашими начинаниями, которые мы приходим, как бы, ну, не было пока еще отказа. Вот в прошлом году мы приняли решение заняться реконструкцией, допустим, улицы Горького, которую мы закончили в прошлом году. В прошлом году начата и практически закончена вот, будет к весне реконструкция парка Тринева. Как бы это все были практически субвенции с государственного бюджета. В этом году мы запланировали также реконструкцию нашей знаменитой набережной Салгир, которая имеет свою славу, которая имеет свою историю. Сегодня, к сожалению, она пришла в упадок и необходимо ее приводить в порядок. Спасибо вам, успехов, спасибо за интервью. Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки підтримці американського народу, здійсненій через Агентство США з міжнародного розвитку USAID. Викладена інформація не обов'язково відображає точку зору Агентства США з міжнародного розвитку або уряду. США. І поки це все партнер програми український бізнес-ресурс. Корисна Ділова інформація. Дякую за увагу. Побачимось.